после дождя. Вся трава в маленьких бриллиантовых капельках, поэтому она стала еще вкуснее. И ребятушки наелись ее. Сейчас попробуем пойти по лесу. В лесу дождь не такой сильный, поэтому, надеюсь, нам немножко повезет, потому что идти еще надо за второй партией собачек. А вы присмотритесь к Бурбону и Креме. Они ищут свою семью, хозяина, дом и будут вас осчастливливать.